Николай Заволоцкий. Обводной канал. Читает Павел Бесилин. В моем окне на весь квартал Обводный царствует канал. Ломовики, как падишахи, Коня запутав медью блях, Идут закутаны в рубахи С нелепой важностью нерях. Вокруг пивные встали в ряд, ломовики в пивных сидят, И в окна конских морд толпа глядит, Мотаясь у столба, И в окна конских морд собор глядит, Поставленный в упор, А там за ним, за морд собором, Течет толпа, на пол версты кричат слепцы, блестящим хором, стальные вытянув персты, маклак штаны, на воздух мечет, ладонью бьет, поет, как кречет, Маклак, владыка всех штанов. Ему подвластен ход миров, ему подвластно топ движения, толпу томит штанов кружение, и вот она забывший честь, стоит не в силах глаз отвесть вся прелесть. В изнемождении кричи «Маклак!» Свести уродом мечи штаны под облака. Но перед сомкнутым народом Иная движется река. Один сапог несет на блюде, другой поет хвалу Иуде, а третий грозен и румян в кастрюлю бьет, как в барабан, и нету сил держаться боли, толпа в плену, толпа в неволе. Толпа лунатиком идет, ладони вытянув вперед, а в круг черны, заводов замки, высок под облаком гудок, и вот Опять идут мустанги на колонаде пышных ног и воют жалобно телеги, и плещет взорванная грязь, и над каналом спят калеки к пустым бутылкам прислонясь.